Мы находимся в селении Сангье, долина Марсианди, которая идет в Мананг, вверх вокруг Анапурная, знаменитая тропа вокруг Анапурная, против часовой стрелки. Вот. А до сюда, Сангье, подходит дорога, по которой едет джипы. Также можно по плохой дороге отправиться чуть выше. Местные жители. Hello. Таких водопадов здесь около 100 вверх по долине.